отговорила роща золотая. Березовым веселым языком, и журавли печально пролетая, уж не жалеют больше ни о ком. Кого жалеть, ведь каждый в мире странник, пройдет, зайдет и вновь оставит дом, а всех ушедших грезит коноплянник с широким месяцем над голубым прудом. Стою один среди равнины голой, а журавлей относит ветер вдаль. Я полон дум о юности веселой, но ничего в прошедшем мне не жаль. Не жаль мне лет, растраченных напрасно, не жаль души сиреневую цветь. В саду горит костер рябины красной, но никого не может он согреть. Не обогрят рябиновые кисти, от желтизны не пропадет трава. Как дерево роняет тихо листья, так я роняю грустные слова. А если время, ветром разметая, сгребет их все в один ненужный ком, скажите так, что роща золотая отговорила милым языком. Заметался пожар голубой, позабылись родимые дали. В первый раз я запел про любовь, в первый раз отрекаюсь скандалить. Был я весь как запущенный сад, был на женщин из зелья падки. Разонравилось пить и плясать, и терять свою жизнь без оглядки. Мне бы только смотреть на тебя, видеть глаз златок карий омут, и чтоб прошлое не любя, ты уйти не смогла к другому. Поступь нежная, легкий стан, если б знала ты сердцем упорным, как умеет любить хулиган, как умеет он быть покорным. Я б навеки забыл кабаки, и стихи бы писать забросил, только тонко касаться руки и волос твоих цвета любуся. Я б навеки пошел за тобой, хоть в свои, хоть в чужие дали. В первый раз я запел про любовь, в первый раз отрекаюсь скандалить.
Не жалею, не зову, не плачу. Все пройдет, как с белых яблонь дым. Увидания золотом охвачены. Я не буду больше молодым. Ты теперь не так уж будешь биться, сердце тронутое холодком. И страна березового сица не заманит шляться босиком. Дух бродяжи, ты все реже, реже расшевеливаешь пламени уст. О, моя утраченная свежесть, буйство глаз и половодье чувств. Я теперь скупее стал в желаниях. Жизнь моя, иль ты приснилась мне? Словно я весенней гулкой ранью проскакал на розовом коне. Все мы в этом мире тленны. Тихо льется с кленов листьев медь. Будь же ты вовек благословенна, что пришло процвесть и умереть.